Вообще в первой лиге кого-то легко обыграть. Из таких команд нет. Это было тяжело. Но я только благодарность ему сказать нашим ребятам за то, что они выполнили то, что мы от них просили. Играли активно, не давали сопернику начинать атаку. Играли агрессивно и я думаю, к десятой минуте мы должны были вести уже 3-0. Это как минимум. Мы в первом тайме создали достаточное количество моментов, чтобы эту игру закрыть уже в первом тайме. Ну, молодцы во втором натиск вытерпели соперника и забили два мяча, еще могли забить. Я думаю, результат закономерен. Порадовало то, что мы, в принципе, ничего не позволили сопернику создать возле наших ворот. В таких стопроцентных моментах соперника не было. Заслуженная победа. Ребятам благодарность, что в таких условиях, в жаре, плюс поле искусственное, понимаете, оно сложно, сложно перестроиться. Земли на где-то игру подстроили так, под искусственное поле. Молодцы, ребят, молодцы. И выполнили то, что, опять повторю, то, что мы от них просили и заслуженно выиграли. Ну, знаете, соперники играют все так, как ему позволяют. Как ему позволяют, вернее. А golf? Мы изначально договаривались выше встречать, заставлять соперника ошибаться на своем половине поля, и это ребята выполняли. С этого появлялись момент. Я же говорю, гол курьезный, не курьезный, ошибка вратаря, там, да, но он заслуженный. Сначала надо заработать стандарт. Я считаю, голы курьезные, это когда там со своей половины поля забивают. А здесь обычный гол. Но опять повторю, после этого сколько моментов было чтобы закрыть эту игру. Достаточное количество. Так что, считаю, вот закономерный и результат по игре.